пока мерзнет вдоль опушки, елкой взъерошена, снегом запорошена. Целый день метель метет, сказки добрые плетет, заплелась метель в косу, сказка будет про лесу. Я мечтаю об одном, вылепить красивый дом, чтоб он был как камень прочен, чтоб светло в нем было ночью, чтоб сверкал, как самоцвет, ведь нигде такого нет. Здравствуй, добрая соседка, жаль, что видимся мы редко. Что же лепишь ты, быка, елку и снеговика? Докатаю этот ком и себе построю дом под луной сияющей, звезды отражающей. Нищета в твоей избушке, уноси отсюда ушки. Ты творишь здесь чудеса, до свидания, лиса. Целый день лиса старалась, чтобы дом закончить срок. И поставить ей осталось лишь на крышу флюгерок. Петушка, слепив умело, забралась она туда. Я слепила, что хотела, целый замок изо льда. Ух, берлога, то, что надо. Да такую конуру не менять на нору. Очень прочная стена, бурю выдержит она. Лапы прочь, кому сказала? В гости вас не приглашала. Не следите у крыльца, рысь от твоего дворца. Да хоромы, да хоромы, возвела себе кума. Хорошо сидеть дома, говорят, зима. Мне в своей берлоге стыдно с ней рядом жить. Что ли коврик на пороге и шиншиллы положить? Да, теперь мне не ровно. Ишь, как нос вчера. Что ли мне пойти в коровник, да повесить зеркала? Говоришь, ты горько дело, надо быть свое украшать. Вот лиса она сумела. Жаль, не хочет приглашать. Посмотреть бы обстановку, опыт лично принять. Что там в спальне, что в кладовке. Через стену не понять. Вот ремонт весной затеет. Тяпов пожелал. Попробуй возвести дворец для своих семи коров. На холме его построю, всем рога позолочу. Я такой там устрою. Да и я дворец хочу. Ладно, что ж, пойду берлогу, спать залезу березны. Да и не пора в дорогу, приходи позвольте. Зиму всю лиса старалась, перестраивала дом, украшала, прибиралась, хорошо ей было в нем. Но пришла весна, а дома не осталось и следа. Все лисичкины хоромы смыла талая вода. Зайчик, ты открой мне дверь, я бездомная теперь. Солнце вредное лучом уничтожило мой дом. Зайчик, миленький, пусти, если есть за что, прости. Раз беда с тобой случилась, от нее тебя спасу. Заходи же, сделай мир. Ты добрее всех в лесу. Назвал меня Крупаем с покосившейся трубой, но весной она летает, будем вместе жить с тобой. Ах, спасибо, зайчик милый, будем жить с тобой вдвоем. Дом твой, правда, некрасивый, но зато он целый дом. Зайка, вижу я в кладовке, у тебя запасов нет. Ты... Сходи, нарви морковки, нам на праздничный обед. Запасаться в самом деле надо, что же я нарву? Прошлогоднюю ботву. Вот я тебя укушу. Эй, там, какой еще нахал? Обратно дом стремится. И шкуру он какую взял, в чужую дверь ломиться. А ну, на самом деле, уйди, пока не съели. Все говорят, лиса хитрая, от нее
нее не жди добра. И как же я несчастный мог пустить лисицу на порог? Предка, сладка жизнь своя, прикос ты идешь слез от три ручьи. Случилось что-то? Угляжу, если нужно, услежу. Смеяться будут все в лесу, я в дом пустил к себе лису. Наверное, на везде в лесу я в дом пустил к себе лису. Она же прошло и дня из дома выгнала меня. Беду твою исправлю, лесу уйти за царю. Гав-гав, гав-гав, а ну-ка выходи. Кто там еще? Ну погоди. Выйду я сейчас за вами, покажу свои дуги. И бежал с когтями, разорвалась на куски. Лиса хитра закрыла дверь. Хоть и скоржились, никто мне больше не поможет. Привет, зайчишка, что грустишь, когда так Мишка весел? Что дрожишь, словно мышь? Что ушки на бок свесил? Смеяться будут все в лесу, я в дом пустил к себе лесу. Она же не прошло дня, из дома выгнала меня. Тебе я, братец, дрожу. Лисе сейчас я покажу. Держи-ка выше ушки. Лисе сейчас я покажу, как отнимать избушки. Пытался пес управлять, теперь не знаю, где искать. Ну я уж постараюсь лисы не испугать. Лиса, давай-ка выходи. Кто там опять? Ну погоди. Выйду я сейчас за вами, покажу свои клыки. И без шанса взять, разорвусь на куски. И чтобы не погибнуть мне скорее, придется уходить. Здравствуй, друг, скажи-ка мне, разве ты не рад весне? Или пришли плохие вести? Что глаза на мокром? Смеяться будут все в лесу, я в дом пустил к себе лису. Она же не прошло и дня, и дома выгнала меня. Что, не пускает или же? Прогоним мы бесстыжую. Помочь я рад стараться, а ну пошли податься. Пытался песу прогнать, теперь не знаю, где искать. Прогнать медведь старался, но тоже испугался. Я за тебя ошибаюсь. Пока я рядом, ты не трусь. Лисица, быстро выходи. И ты вот здесь? Ну, погоди. Выйду я сейчас за вами, покажу свои клыки. И держалась на когтями, разорвусь на куски. Коли ты еще ведешь, никого так не ведешь. За себя я не ручаюсь. Съем тебя, пастырный заяц. Эй, куда ты так бежишь? Стой-ка, бери дышка. Ну чего же ты дрожишь, маленький зайчишка? Может, кто обидел вдруг, он нас поплачет. Что случилось, милый друг, что все это значит? Наверное, знают все в лесу, что в дом пустил к тебе лису. Она же не прошло и дня, и из дома выгнала меня. Я думал, начался погром, ломает смерть лиса. А у тебя вселилась в дом какая-то лиса. Пусть нас грозится съесть лиса, спасем избу твою. Коль не уйдет лиса сама, ее я заклюю. Пытался песу прогнать, теперь не знаю, где искать. Медведь прогнать старался, но тоже испугался. И быка его подать хотел, но еле убежать успел. Ты, Петя, не старайся спасти избу для зайца. Ну, зайчик, успокойся, ты за меня не бойся. На плече несу косу, буду я рубить лису. Больно, беспощадно, чтобы не повадно было раскрывать ей пасть и дома чужие красть. Выйду я сейчас за вами, покажу свои клыки и без жалости когтями разорву вас на куски. На плече несу косу, буду я рубить лису, а за мной идет пехота косолапых мишек рота. 100 голодных злых волков, 200 бешеных быков. Будем мы лису топтать, лисью шубу в клочья рвать. Больно, беспощадно, чтобы не повадно было раскрывать ей пасть и дома чужие красть. Ой, спасите! Ой, убили! Помер, меня пустили! Вот спасибо, петушок, стер лисицу в порошок. И мою избушку спас, мы пойдем туда сейчас. Будем вместе, будем мы с тобой дружить и в одной избушке. Вместе с вами заживем, подлатаем старый дом и друзей всех позовем.